Сегодня у нас специальный выпуск про свеженький Audi Q5. Чтобы вы сразу поняли, что к чему, мы взяли обычный Q5, не заряженную S-ку, а классический кроссовер, но в исполнении S-Line. А еще у нас тут SQ5, да не простой, а в кузове Sportback, с этим модным, чуть подрезанным сзади кузовом, как у купе. Так что какую бы версию вы ни приглядывали, мы все для вас расписали. Плюс сравним новичка с Mercedes GLC и BMW X3. Эти ребята недавно уже заезжали к нам на обзор, и вы точно захотите узнать, как Q5 смотрится на их фоне. Все это в 4К на полный экран без сокращений. Прямо сейчас расскажет Томас на канале Авточувство. Поехали. Стартуем с обычного Q5, хотя он уже в S-Line. И тут еще черный пакет. Кольца Audi затемнили. Сразу бросается в глаза. Уже чувствуется спортивный настрой, который потом плавно переходит в фишки S-ки. А вот и настоящая S-ка. Без черного пакета, и это мой любимчик. Тут хромированные кольца Audi, хром на решетке и, наконец-то, значок S спереди. Ура! У нас имеются свои каналы общения с производителями. Мы поболтали, передали им пожелания, и вот, значок на месте. Раньше его вообще нигде не лепили, даже на новой S5. Теперь он вернулся. Правда, не пишут SQ5 или S5, а просто красный знак с буквой S. Если честно, мне, как владельцу S5, больше по душе, когда спереди конкретно S5 написано. Но это все равно лучше, чем пустота. Для настоящей S-ки это важно. И еще раз повторю, с хромом смотрится просто огонь. Кстати, цвет у Sportback тут Grenadine Red, а у этой модели Zahir Gold. Да, вот почему я сегодня в таких штанах. Но это, конечно, на любителя. Например, Лии всегда ближе темный спортивный стиль с затемнением, как вот тут. А если присмотреться, S-Line и настоящая S-ка снаружи довольно похожи. Разница вылезет, если взять совсем базовую версию. Но тут все в нюансах. Черный пакет или его нет. Интересно сравнить. Особенно BMW X3 все ругали за передок, а Q5 пока за внешку только хвалят. Так что по дизайну он уже в плюсе, согласны. С опциями тут, конечно, можно голову сломать. Уже с фарами начинается. 3 уровня на выбор. Базовые обычные, потом LED+, уже получше, а тут топовый матричный LED с кучей приблуд. У них свои световые подписи, поворотники спереди и сзади как каскад мигают. И так по всей машине. Опций слишком много. Прямо глаза разбегаются. Мне кажется, это перебор. Покупателю хочется, чтобы все было проще и понятней. Теперь глянем на заднюю часть. Вот обычный кроссовер. Тут все чуть вертикальнее, но уже сглажено. И эта версия, повторюсь, с черным пакетом, кольца затемнены. Полоса света тянется во всю ширину. И сзади тоже 3 уровня оснащения. Тут топ. Это OLED-фонари. Они прямо переливаются. Плюс фишка с датчиками. Подходишь ближе, а машина такая: «Эй, не лезь, отвали». S-Line тоже в деле. Внизу контраст сразу заметен. И настоящие выхлопные трубы, даже на этом 2-литровом дизеле. Это свежак. Ваши отзывы сработали. Мы передали Audi, что фальшивые выхлопы всех достали. Особенно у них. Это был просто чемпионат по нелепости. Они такие: поняли, исправляемся, делаем по-честному. А вот S-ка в кузове Sportback. У Sportback задок приплюснутый. Больше на купе тянет. Цвет почти одинаковый. Это S-ка без черного пакета. С хромированной полосой и настоящими выхлопами. По 2 трубы с каждой стороны. Смотрится мощно. Скоро еще звук заценим, чтобы вы послушали. И чтобы не запутаться, S-ка не только для Sportback. Хотите S-ку, берите хоть обычный кроссовер.
А обычные движки тоже ставят на спортбэк. Просто чтобы все было ясно. И вот с этого классного ракурса сразу видно, чем кроссовер от спортбэк отличается. Теперь давайте с цифрами и фактами. Новый Q5 вырос до 4,72 метра в длину. Это где-то 186 дюймов. Чуть длиннее старой версии, но не критично. Всего пара сантиметров. Колеса от 18 до 21 дюйма. На нашем Q5 S-Line стоят 20-е. В Германии, кстати, можно взять даже 17-е, если зимнюю резину захотите. С этим черным пакетом тут черные крышки зеркал и рамки окон. Все в темном стиле. Значок S-Line тоже подновили. Спасибо вашему фидбэку. Обычный кроссовер с вертикальным задом больше любят в Штатах, а спортбэк с приплюснутым задом — это чисто европейская тема, особенно в Германии. Интересно, да? Может, слышали? BMW X4 с производства сняли. Теперь только X3 делают, потому что X4 никто не брал. Это прямо подарок для Audi Q5 Sportback. А еще Porsche Macan с DVS прикрыли. Он же с Q5 на одной платформе был. Почти брат. Audi свою модель обновили, а Porsche нет. Ну и зря. Отказаться от самой продаваемой тачки никто не понял зачем. Электрический Macan эти продажи не вытянет. Так что Sportback для Audi теперь еще важнее. Да и для всей их корпорации тоже. Тут черного пакета нет, поэтому рамки хромированные. Особенно круто смотрится на S-ках. Эти хромированные накладки на зеркалах. Мне такой стиль заходит, а вам? Тут самые большие колеса 21 дюйм. Это опция даже для SQ5. По стандарту 19 плюс тормоза побольше и все в таком духе. Подвеска у обычного Q5 базовая, а у SQ5 спортивная, жестко зафиксированная. Но даже база идет с адаптивными амортизаторами. Они подстраиваются по частоте, хоть и пассивно, без переключения режимов. А вот опционально, как на наших тачках сегодня, ставят пневмоподвеску. Она регулируется по высоте до 6 сантиметров. Это примерно 2 дюйма. Хочешь — задрал для бездорожья, хочешь — прижал для спорта. И эта пневма уже активная. Переключаешь режимы, и она то жестче, то мягче становится. Кстати, для Америки подвеску чуть переделали. Там свои заморочки с регистрацией и требованиями. Так что ездить они могут немного по-другому. И звук мотора, который мы скоро послушаем, в Штатах, скорее всего, будет погромче. Теперь к движкам. Обожаю этот ракурс. Сначала про те, которых тут нет. Базовый бензиновый 2-литровый TFSI. Можно взять с передним или полным приводом. Позже на его базе выкатят плагин-гибрид с батареей на 20 кВт-часов. Ждем с нетерпением. А у нас тут другие ребята. 2 литра TDI, 204 лошадки, 7,4 секунды до сотни. Всегда полный привод. И наш SQ5 с 3-литровым V6, 367 сил, 4,5 секунды до сотни. Тоже кватро. Теперь везде только Quattro Ultra. Никаких исключений и спортивного диффа. Это не классический Quattro с раскладкой 40/60, а система с передним уклоном зато гибкая. Это что, передний привод замаскированный? Не совсем. На малом газу, когда просто катишься. Да, больше передок работает. Задние колеса могут даже отключаться. Но вдавишь педаль, и в поворотах до 70% тяги уходит назад. На выходе из виража почти как заднеприводная. Экономично, шустро, но не тот старый добрый Quattro. Мы гоняли Audi A5 с такой штукой.
Едет бодро, ощущения чуть другие, не как на моей S5. Есть свои плюсы и минусы. Чем Европа отличается от Америки, где Q5 тоже любят? В Европе есть MHEV+, мягкий гибрид с батарейкой на 1,7 кВт-часа. Можно чуток проехать на электричестве, плюс рекуперация и экономия топлива. А в Штатах и еще кое-где от этого отказались. Дорого. Там просто старт-стоп и все. Вот ключ матово-черный, удобный, тонкий. Звук закрытия дверей так себе. Средненькие бывают лучше или хуже. Задние приятнее хлопают. Внутри двери в этой версии микрофибра. Она не во всех комплектациях. Верхняя часть с текстурой, но не мягкая. За доплату Bang & Olufsen. В карманах дверей резиновое дно. Вещи не будут летать. Кнопки на окнах обычные. Сейчас это уточнять надо. Глянцевый черный пластик тут. Прямо магнит для отпечатков. Все кнопки — одна сплошная панель. У S-Line значок на порогах есть. Снаружи S-Line и SQ5 почти близнецы. Пока все темное, вот этот изогнутый черный экран. Включая зажигание, и все оживает. Экраны слева-справа. Плюс пассажирский дисплей. Эта опция позже расскажу. Тут еще показывает, что аккумулятор садится. Столько всего снимаем. Надо шевелиться. Спортивный руль S-Line с логотипом или S. Низ плоский. Прострочка внутри. Кнопки с подсветкой. Опять одна сплошная панель. Но кликает приятно. Сиденья базовые или спортивные. Тут спортивные идут с S-Line или SQ5 с мощной боковой поддержкой. Микрофибра посередине. Прострочка стильная, смотрится круто, правда? И комфортно, подушки эти выручают. Полностью экологичного варианта пока нет. Микс из микрофибры, искусственной и натуральной кожи. Хочется, чтобы Audi сделали полностью искусственную кожу топового уровня. Особенно для Штатов, где тоже мешают искусственную с натуральной. В Европе можно взять ткань как опцию. При росте 189 см, 6 футов 2 дюйма, над головой запас есть. Есть версия с панорамной крышей, но не тут. Сиденье и руль с электрорегулировкой. Передние стекла с двойным ламинированием. Всегда с акустикой. А боковые акустические уже за доплату. Салон нам уже знаком по Audi A5 и Audi A6 e-tron. В целом все похоже. И еще новый Audi A6 с бензином. Он уже вышел, когда мы выкладываем это видео. Кажется, да? Чтобы не нарушить эмбарго. Ну да, пару дней назад его показали, верно? Просто проверяю. Есть 3 уровня комплектации. База, средняя Mid-Tech и топовая High-Tech Pro. С Mid-Tech дают пассажирский экран, а без него там просто глянцевая черная заглушка. Честно, мне ни то, ни другое не заходит. Этот экран для пассажира кажется бесполезным. Но может это только я так думаю. Все зависит от рынка. Где-то его юзают, где-то он просто пылится. Я бы хотел, чтобы тут было попроще, без этой черной панели или экрана. А вы как считаете? Кому-то вся эта панель может и перебор, но мне нравится, как она вписана. Изогнутая, стильная. Декор разный. Скоро глянем, что у SQ5. Бардачок с амортизатором, сборка на уровне. Классно, что на центральной консоли микрофибра. Мне это в кайф.
И снаружи нет этого глянцевого черного, только внутри консоли. Подстаканники у Audi одни из лучших. 4 точки фиксации, держат разные размеры, не пережимают, но сидят крепко. Рычаг коробки аккуратно встроен в консоль. Спереди 2 USB-C и беспроводная зарядка с вентиляцией для телефона. Если взять пакет MMI с проекцией на лобовое и Bang & Olufsen, получаешь 4 USB-C. 2 спереди, 2 сзади, с прокачанной зарядкой. База 15 Вт, а с апгрейдом 60 Вт спереди и целых 100 Вт сзади. Но это только с этим пакетом. Подлокотник мягкий, регулируется по высоте, но не двигается, а под ним еще ниша. Интересно, чем салон SQ5 отличается? Да почти ничем. Только декор. Тут открытый карбон, можно пощупать. Не уверен, эксклюзив ли это для SQ5. Надо в конфигураторе глянуть. Но значки и все остальное почти один в один с S-Line. Разницы почти никакой. Вид с водительского места. Кольца Audi тут плоские, двухмерные. Мне больше нравятся объемные, но и эти ничего. Рад, что для обогрева руля сделали отдельную кнопку. Цифровая приборка моя SQ5. Уже нарисована. Обороты внизу справа. Скорость по бокам. Странно, жду апдейт, чтобы обороты были тут, справа. Переключать виды можно прямо тут. Проекция на лобовое — опция в пакете. На камере чуть моргает, но вживую норм. Главный экран с климатом внизу. Вопрос, как им пользоваться? Кладешь руку сюда и... Не пойму, под какую руку это задумано. Честно, неудобно. Лия, попробуешь? Нормально, но не вау. Выглядит стильно, чисто, но... Ты тоже стильно выглядишь, Лия. Очки — топ. А чего тут с козырьками? Они не выдвигаются. Подсветка для пассажира есть? Ага, вот. Свет для макияжа. Возвращаемся к экрану. Климат-контроль не самый удобный. Вырубай обогрев сидений, жарко сегодня. Тут быстрые кнопки для Apple CarPlay и Android Auto. С проводом или без. Сама система MMI шустрит. Главное меню. Свайпай, сколько влезет. Или включаешь заднюю. Вылезает камера и вид сверху, как с дрона. Еще меню для гаражных ворот. Показывал в шортсах. Чем больше настраиваешь, тем круче. С GPS ворота сами открываются и закрываются. Заднее сиденье в кроссовере. Внутри дверей сверху не мягко, но текстура приятная. В этой версии микрофибра, внизу жесткий пластик. Есть топ-теза сзади и Isofix спереди и на крайних местах сзади. Крышка Isofix легко открывается. Микрофибра сзади доступна не везде. Мягкая, классная. За доплату задние сиденья плюс. Двигаются на 10 см вперед-назад. Наклон регулируется. Больше места для багажа или коленей. Наклон можно настроить. Тут это не по умолчанию, но видно лучше, если сдвинуть. 2/3 сиденья ездит. Наклон чуть меняется.
Сзади комфорт нормальный. Микрофибра добавляет мягкости подушки. Большая разница, если она есть у вас в регионе. Пространство. В кроссовере без панорамы при росте 189 см, 6 футов 2 дюйма, над головой запас есть. Скоро сравним со Sportback. Ноги влезают благодаря выемкам. Для высоких взрослых окей, но могло бы быть посвободней. Если я, как высокий водитель, сижу спереди, хотелось бы побольше места для ног. А в середине для пятого тут спинка жестче. Но в целом нормально. В центре обогрев сидений, климат и 2 USB-C, когда зажигание включено. Заднее сиденье Sportback тоже без панорамы. Тут чуть теснее из-за скошенной крыши, но жить можно, компромисс небольшой. А теперь фишка канала. Замер багажника. Кроссовер против Sportback будет любопытно. У кроссовера стандарт 520 литров, у Sportback минус 5 литров, потому что высота над шторкой меньше. Тут мельче. Сверху разница в 1 сантиметр. 73 сантиметра, 29 дюймов. Против 74 сантиметров. Больше разницы внизу. Если есть сабвуфер и подвижные сиденья, теряешь около 45 литров. Чемодан под шторкой влез вертикально. Но методика замера разная. С подвижной скамьей можно почти сравнять объем, если поставить ее вертикальнее. Это мелочи, но вам полезно знать. Под полом тут есть местечко. Но из-за сабвуфера улетает 10-15 литров. Все равно что-то закинуть можно. Длина с поднятым задним диваном чуть больше метра. Или 40 дюймов. Ширина между арками тоже около метра. Классно, что сиденья складываются из багажника. Это сиденье не легло ровно, потому что скамья сейчас вперед сдвинута. А вот это сразу легло. Правда, надо либо тут проталкивать, либо обходить. Я не пролезу. Можно выровнять. Всегда это проверяю. Щелк, и второе тоже упало. Но уперлось в переднее сиденье. Длина со сложенным диваном примерно 1,8 метра или 71 дюйм. Теперь к Sportback. Тут то же самое, сиденья складываются. Скамья отодвинута назад. Жму, опускаю. Чтобы поднять, дергаешь рычаг сбоку. И опять гибкость. Двигай вперед-назад. Мешать не должно. Ой, чуть Лию с камерой не задел. Оба варианта пашут на ура. С пневмоподвеской еще и пол багажника опустить можно. В Sportback под полом все то же самое. Разница больше в дизайне. Ну разве что для высоких собачьих боксов заметно. Прикольная штука, шторку убрать. Удобно снял ее, поднял эту часть. Жаль, не фиксируется, держишь рукой. Потом убираешь вот эти штуки. И вот тебе место под шторку. У некоторых шторка снизу прячется, а тут чисто.
Но перед тем, как все собрать, эти штуки надо на место поставить. Бывают решения и попрактичнее, но это не каждый день нужно. Закрываем, и все аккуратно. Вот SQ5 в цвете Ultra Blue. Мой любимый томасовский синий. Яркий, броский, обожаю. Точно бы себе взял. Но дело не только в цвете. Тут панорамная крыша, скоро покажу ее и в Sportback. Разница в пространстве. Спереди нормально, над головой чуть меньше, но жить можно. Крыша тянется через всю тачку. 1,35 метра в длину. Я мерил. Ширину тоже замерял, чтобы сравнить кроссовер и Sportback. Она поделена. Есть шторка. Завожу. Шторка настоящая, прямо отсюда рулится. А кнопка только для стекла. Обычно шторка и крыша на одной кнопке, а тут раздельно. Открывается шикарно. В кроссовере с панорамой сзади тесновато. Крыша тянется до конца, но не поднимается. Для высоких не самый удачный вариант. Место впритык. А вот Q5 Sportback в цвете District Green. Не S-ка, а S-Line. Другой оттенок, тоже с панорамой. Я напутал, все-таки мерил. Она чуть короче и уже, чем в кроссовере. Открываем. Тоже просторно, но в кроссовере побольше. Шторка такая же. Интересно было замерить. Sportback, правда, компактнее. Сзади с панорамой тесновато. Но потолок чуть приподнят, так что я со своими 189 сантиметрами еле влезаю. Динамичный режим. Первый разгон от 0 до 70 км в час в динамике. Огонь. И никакого переднеприводного уклона не чувствуется. Как говорил, чем сильнее топишь, тем больше тяги уходит назад. И это еще и кроссовер. Сейчас покрутимся в поворотах, потом выскочим на трассу. В динамике пневма становится жестче. Руль отзывчивее. У нас SQ5 с 6-цилиндровым мотором на 367 лошадей. Динамика классная. Позже сравним с 2-литровым TDI. И если не хочется, переплачивать. Первое, что цепляет — руль. Точное каждое движение прямо в руках. Прогрессивное рулевое, стандарт. Крутить много не надо. Руки всегда на месте. В слаломе тоже кайф. По сравнению с X3 и GLC, тут, похоже, лучший руль. Хотя у GLC тоже ничего. Сравнение важное. Сиденье топ у X3. Подвеска у GLC. Тут пневма, но настроена очень жестко. Это осел или конь на дороге? О, осел. Обожаю ослов. Такие милые. Интересно, у нас тут путешествие. Ладно, вернемся к тачке. В комфортном режиме пневма мягче, руль полегче, но все равно жестковато.
Не прямо чувствуешь, что тут пневма. Скоро сравним с обычным Q5. Может, там комфортней. В целом, едет приятно, уютно. В поворотах тяжеловато, особенно для пассажира. С Ли обсуждали. GLC против X3 был легче и комфортнее для нее. X3 — это старое поколение или X1 был. Иногда путаю старые. Короче, X3 лучшее по комфорту сидений. На дальняк это важно. И моторы у BMW самые кайфовые. У Q5 и GLC 4 или 6 цилиндров. У Mercedes, кроме GLC 450, всегда 4, кроме дизеля. BMW лучше отзывается на газ, мягче тянет, что 6, что 4 цилиндра. Тут V6 тоже хорош. Скоро сравним с 4 цилиндрами и дизелем. Иногда при сбросе газа слышен шум коробки. Отклик тут лучше, чем в GLC. Там подвисал. Тут явно лучше. В BMW еще круче с мотором и коробкой. Шум ветра в салоне на уровне. Очень тихо, просто отлично. Но иногда спереди, сверху, от приборки слышно какое-то дребезжание, может динамик или еще что. Сравним с другой машиной, так ли там. И дорога сейчас ровная, но на кочках вылезает гулкий звук. Вот горбик впереди сразу заметно. С 21-дюймовыми колесами езда жестче. А на неровностях этот гул реально бесит. Кажется, в Q5 он самый громкий. В X3 и GLC меньше. Скоро выедем на трассу, проверим шум ветра и остальное. Динамика классная, особенно на выходе из кругового. Пневма балансирует между спортом и комфортом. Все здорово. Чувство единения с машиной и дорогой тут реально получилось. Хорошо, что до этого катали X3 и GLC. Можно глубже копнуть. Снова динамичный режим. Разгон с 40 до 80 км в час. Погнали. Можно было дальше. Уже 90. Интересно. Шестицилиндровый тянет шикарно, прямо кайф. Переднеприводного уклона нет. Quattro Ultra отрабатывает на ура. На скорости повыше стабильно и едет весело. Тормоза тоже радуют. Все в тачке как будто на своих местах. Сделано круто. Отличие от A5. Платформа та же, много общего, но Q5 выше. Чувствуется как настоящий кроссовер. Для пассажира, конечно, низкие машины лучше. Меньше укачивает. Перегрузки те же, но высота посадки меняет ощущение. На неровностях громко, камера вряд ли поймает. Но как только дорога битая,
в салоне гудит. Это беда всего ВАГ. Volkswagen, Cupra, Audi, даже премиум вроде Bentley и Lamborghini. На кочках гудит сильнее, чем в X3 и GLC. У каждого свои фишки, где-то лучше, где-то хуже. Чем больше ездим, тем больше замечаем. Жду сравнения SQ5 с обычным Q5. Например, с 2 литрами TDI. Там тоже пневма. На трассе уже куча интересного вылезает. Ух, еще один бодрый разгон по трассе. Едем 120 км в час. Можно нормально проверить шумку и все остальное. Переключаюсь в комфортный режим. Как и говорил, шум ветра топ. Тихо, приятно катить. Когда дорога ровная, все реально круто. Только на разбитой трассе вылезает этот гул, а так порядок. Включаю ассистент удержания полосы с круиз-контролем. Система помощи тут на уровне. Держит полосу четко. Мониторинг слепых зон в зеркалах идеально. Особенно, когда трасса уходит вправо. В новом поколении это прокачали. Системы реально шагнули вперед. Круто. MHEV Plus V5 ощущала сильнее, чем тут в Q5. Позже глянем эффективность V6 и 2 литра TDI. Но связка шумки от ветра и продвинутых ассистентов делает Q5 отличным круизером для дальника. А вот и GLC едет. Комфортно на трассе, да? Для пассажиров тоже норм. Только в поворотах косяк. В поворотах, да, это типично для кроссоверов. Хотя были исключения вроде GLC 63, где и пассажирам было комфортно. Может, дело в подвеске. Тут комфортный режим пневмы помогает, но, как говорил, она жестковата. Не прям чувствуешь, что она тут есть. Кому что заходит, дело вкуса. Круиз-контроль на отдельном рычажке мне нравится, удобно. Можно было бы засунуть на руль. Но тогда бы не влезли кнопки приборки слева. В общем, одна из сильных сторон нового Q5 — трасса с ассистентами. Это прям утонченный опыт. Лучше, чем в прошлом поколении. Пересаживаемся на дизель. Хочу показать, как системы помощи работают даже в городе. На 30 км в час по проселке. Круиз не включен, но удержание полосы почти как автопилот. Интересно, да? Можно вырубить. На загородке, если хочется погонять, это лишнее. Два варианта. Либо смахнуть тут и нажать кнопку сверху, либо через левый рычаг. Одно нажатие дает адаптивный круиз с удержанием или без. Но это внутри круиза. Чтобы выключить удержание полосы, совсем держишь кнопку на рычаге, и в центре видно, что отключено. Такой вот лайфхак. Для самых бесячих фишек ставишь в избранное предупреждение скорости
И долго жмешь левый рычаг, едешь почти свободно. Но если использовать систему по полной, она впечатляет. Теперь дизель. Шум есть. Типичный дизельный, но не тот раздражающий гвоздевой стук. Как у нас в Германии говорят, дизель-нагельн. Слышно, что дизель, но не напрягает. Отклик на газ нормальный. Не так, что жмешь, а потом резко все вываливает. Иногда дизели такие, но тут даже легкое нажатие сразу тянет. По сравнению с базовым бензином, звук другой, но жить можно. У дизеля динамика хорошая, 7,4 секунды до сотни. Скоро разгонимся на трассе и глянем расход. Для дизеля это ключевой момент. Пневма тут почти как в SQ5. Режимы переключаем, комфорт или динамика. На трассе проверим. Чтобы почувствовать работу мягкого гибрида, включаешь экономичный режим. Больше электричества, отклик на газ мягче для экономии. Разгоняемся с 40 км в час, немного в горку, поехали. Уже 120 км в час. Примерно 65-70 миль в час. Разница с SQ5 есть. Что неудивительно, но мне хватает. Лия тоже норм. Вполне достаточно. На высоких скоростях мотор не так выделяется, но опять этот гул. Неровности дают о себе знать. Тут жесткий асфальт. Другой участок. Та же история. Гудит на кочках. Шум ветра снова минимальный. Та же машина и подвеска, похоже, не сильно отличается. Больше зависит от режимов. Динамика или комфорт, а не от разницы между SQ5 и обычным Q5. SQ5 выделяется бензиновым V6. Вот его фишка. Остальное похоже. Руль такой же точный в поворотах. Все окей. Как в A5. Обычной модели S-Line или S-ка ощущения близкие. Главное — мотор и разгон. Расход у SQ5 — 10 литров на 100 километров. У 2 литра TDI — 7 литров на 100 километров. 34 галлона США, 41 Британии. Базовый Q5 нового поколения от 50 тысяч евро или фунтов. Цены для США позже. Можно накинуть кучу опций. SQ5 уже около 85 тысяч евро. Но даже обычный Q5 с 2 литрами TDI и допами внутри тянет на 84 тысячи евро. Почти как базовый SQ5. А Sportback SQ5 с полным фаршем 102 тысячи евро. Это сильно дороже, чем раньше. Недавно сравнивали топовый X3 и GLC, BMW X3 M50 и Mercedes GLC 43 AMG.
стоили около 90 тысяч с лишним. То есть этот Q5 на 10 тысяч дороже конкурентов от Mercedes и BMW. Честно, эта переплата не особо оправдана. Хотя рыночные цены зависят от скидок. На Mercedes их обычно меньше, а тут, скорее всего, побольше будет. Плюс лизинг. Тоже надо смотреть. Мы недавно катали BMW X3 и GLC. Так что пишите в комментах, какое сравнение делать дальше. Но сначала мое мнение. Где Q5 в этой тройке? BMW X3 с 2 или 4 цилиндрами лучше по мотору и коробке. Классический автомат с гидротрансформатором. Audi и Mercedes ставят роботов с двойным сцеплением. А они не такие живые и плавные, как у BMW. Худший мотор у Mercedes. Иногда секунда задержки на старте. У Audi лучше, а у BMW топ. У Audi крутой руль. Дизайн снаружи нравится почти всем. Плюс продвинутые ассистенты. На трассе для дальника просто кайф. Подвеска и система помощи слаженные. У Mercedes лучшая и самая комфортная подвеска. Плюс пассажиров в поворотах не укачивает. У BMW топ по комфорту сидений и экоматериалам без кожи. У каждого свои плюсы и минусы. Лучше гляньте наши обзоры X3 и GLC. И пишите в комментах. Сравнить Q5 с GLC 1 на 1 или Q5 против X3. Голосуйте, жду вас в следующем видео.